Есть звук, который нельзя записать. И ты точно его слышал. Это бинауральный бит. Два тона, например, 440 и 446 Гц. Подаешь в разные уши, мозг сам дорисовывает 6 Гц. Поэтому магический трек в колонках обычно фейк. Проверка. Надень наушники, включи два чистых тона и поймай призрак. Запрещен не звук, а твоя уверенность. Перешли тому, кто любит умничать, пусть объяснит, почему так.